Подвижник науки Яков Иванович Сунчугашев родился в Але-Теренчин Аскийского района. Этот тал находился у устья реки Есть. Яков Иванович участник войны с Японией. После окончания войны закончил Абаканский педагогический институт, учительствовал некоторое время в Туве, был преподавателем истории, ну и там же вот осуществлял уже первые свои археологические раскопки. Закончил аспирантуру при Институте археологии Академии наук СССР, ну и в дальнейшем внес огромный вклад в изучение древней истории Хакасии и был первым, кто занимался изучением древней металлургии и растительных каналов, растительного земледелия на нашей территории. Опубликовал около 300 научных работ, статей, и более подробно о личности Якова Ивановича Сунчугашева расскажет доктор наук, директор института, Хакасского научно-исследовательского института языка, литературы и истории Валентина Николаевна Тугужекова. Прежде всего, я хотела бы музей поблагодарить за открытие этой уникальной выставки. На этой выставке представлены два наших ученых. Это Николай Георгиевич Доможаков и Яков Иванович Сунчугашев. Буквально несколько слов о Николае Георгиевиче Доможакове, потому что у нас прошел ученый совет в январе месяце. Мы готовим сейчас публикации по расширенному заседанию ученого совета. Что я хотела бы добавить? Это действительно человек-первооткрыватель. Я хочу сказать, что в сложные годы войны был создан наш институт, и в 1944 году обком партии отозвал его с Москвы, и на протяжении 11 лет он стоял у истоков нашего института. То есть тем, чем занимается институт сегодня, мы обязаны ему. Это все основные гуманитарные направления. Именно благодаря Николаю Георгиевичу Доможакову была подготовлена первая плеяда наших кандидатов наук. Сам он в 1949 году защитил кандидатскую диссертацию по кызыльскому диалекту. Это первый тюрколог советского периода, наш тюрколог. Вот здесь очень закономерно так, что наказ Якову Ивановичу дает именно Николай Георгиевич в 1954 году. Потому что именно в 1954 году Яков Иванович закончил исторический факультет Абаканского пединститута, а по своему базовому образованию Николай Георгиевич историк. Это первый выпуск в 1941 году тогда Абаканского учительского отделения. Их 11 человек было медалистов, среди них Николай Георгиевич Доможаков золотой медалью закончил именно наш учительский институт. И был историком, то есть по первому образованию это историк. Это действительно первооткрыватель в создании нашего института. Это тот человек, который готовил научные кадры. Вот у нас очень интересный разговор был на заседании ученого совета, когда Венедикт Григорьевич Карпов вспоминал о Николае Георгиевиче, который, во-первых, открыл ему путь вообще в высшую школу. Потом он послал его в аспирантуру в Институт языкознания в Москве. 5 человек, которых отправил в свое время Николай Георгиевич Доможаков в Москву, все они стали видными учеными в Хакасии. Я хочу сказать, что вот эта преемственность, наверное, того старшего поколения Николая Георгиевича, он в какой-то степени дал наказ Якову Ивановичу Сунчугашеву в его дальнейшей работе, в том числе по раскопкам. Судьба связала впоследствии Якова Ивановича с Леонидом Романовичем Козласовым, потому что Леонид Романович Козласов в конце 50-х, в начале 60-х годов он проводил раскопки не только в Хакасии, но и в Туве, потому что он возглавлял Тувино-Хакасскую экспедицию. И именно Яков Иванович, работая в школах тогда Тувинской
СССР, он принимал участие в этих экспедициях. Поэтому в 1961 году именно Хакнияли отправил Якова Ивановича, значит, в аспирантуру в Институт археологии, где его научным руководителем был Леонид Романович Козласов. Это действительно вот связь была учителя и ученика на протяжении долгих лет жизни. Я хочу сказать, что Яков Иванович успешно защитил кандидатскую диссертацию в Москве. Тема исследования у него, конечно, касалась горному делу в Туве, кандидатская диссертация. И после защиты кандидатской диссертации в 1964 году он приехал закономерно работать в нашем институте и прошел путь от научного сотрудника до заведующего сектором истории и затем до директора института. Здесь мы видим преемственность двух наших директоров. Яков Иванович стал директором в очень сложные годы. То есть с 1992 года по декабрь 1995 года. Вы понимаете, что тогда было в науке. Вот эти наши реформы, которые привели к тем изменениям и с точки зрения финансирования науки, и с точки зрения, что в 1995 году, когда создавался наш институт, Яков Иванович, он же был честнейший человек, он был очень скромным человеком. И когда ему в обкоме партии сказали, что нужно сделать документ чисто формально, для того, чтобы создать Хакасский госуниверситет. И наш же институт вот так чисто формально вошел в состав Хакасского госуниверситета, и Яков Иванович потом страдал и переживал. Почему, когда в 1995 году вышел указ за подписью Чернобырги на создание Хакасского госуниверситета, и когда в состав Хакасского госуниверситета вошел наш Хакнияли, конечно, он это глубоко переживал. Я хочу сказать, что Яков Иванович, вот уже Игорь Иванович говорил, что он в 1978 году уже в Новосибирске защитил докторскую диссертацию, тоже по древней металлургии, но уже Хакаско-Минусинской котловины. Вот одна из ведущих его тем – это древняя металлургия Хакасии. Это он был первооткрывателем в этой области. Одна из последних его монографий «Памятники горного дела и металлургии древней Хакасии», она вышла его еще при жизни, его в 1993 году. Я увидела, оно у вас есть. У нас еще несколько экземпляров есть. И в память вот именно Яков Ивановичу мы в прошлом году вместе с японским ученым Мураками провели международную конференцию, посвященную памяти вот именно Якова Ивановича по его работам по древней металлургии. Я хочу сказать, что Мураками, он вспоминал, как впервые встретился с работами Якова Ивановича. Он учился в Токио в университете, и в то время, значит, кто-то из, наверное, тогда из ученых Советского Союза сдал работы Якова Ивановича в букинистический магазин. И Мураками говорит, я зашел в букинистический магазин, и вдруг я увидел работы Якова Ивановича, я купил эти работы и заразился древней металлургией. То есть Яков Иванович заложил, можно сказать, что интерес японских ученых именно к исследованию древней металлургии на территории вообще Центральной Азии. И в декабре вот прошлого года в ответ после нашей конференции состоялась международная конференция археологов всего мира по древней металлургии Центральной Азии. Она была в Японии. Сейчас в Японии вот должна буквально вот в конце января опубликоваться книга на японском языке и английском языке по древней металлургии по той конференции, которая проходила у нас. И затем, значит, в течение 2016 года выйдет вторая международная конференция, тоже посвященная памяти Якова Ивановича Сунчугашева, но где приняли участие ученые Соединенных Штатов Америки, Европы и Азии. Поэтому Яков Ивановича знают не только ученые-археологи Сибири, но и ученые, я хочу сказать, что сегодня в целом мире. У Якова Ивановича вторая тема, Игорь Иванович тоже об этом говорил, это орошаемое земледелие. К сожалению, если по древней металлургии у нас есть последователь Якова Ивановича, сейчас этой темой занимается у нас молодой археолог Петр Амзараков,
значит, и тема его исследований в рамках нашего института, она связана с этой темой, то по орошаемому земледелию у нас нет последователей Якова Ивановича. Здесь вот большая поле деятельности для молодых археологов, которые бы тоже продолжили вот это уникальное исследование Якова Ивановича. Но я хотела бы еще сказать какой момент, что Яков Иванович, он занимался большой общественной работой. Он долгое время был членом ученого совета и возглавлял ученый совет здесь, в музее. Он долгое время возглавлял значит, первичную организацию Хакасского отделения Всероссийского общества охраны памятников. Им впервые опубликованы в Хакасии памятники Хакасии, то есть он большое внимание уделял охране памятников. Ну и хотелось бы сказать, что Яков Иванович был человек, который всесторонне увлекался не только археологией, не только историей, он и увлекался и фольклором. И он говорил, вот напутствие молодым историкам и археологам, говорил, что необходимо использовать фольклорные источники именно исследователям по древней истории Хакасии. То есть это уникальный человек, вот дело которого мы все помним. И мы очень, наверное, рады, что сегодня два директора нашего института представлены здесь на выставке в музее. Ну и вот я дарю музею памятники горного дела работу, значит, Якова Ивановича Сунчугашева. И буквально у нас еще не было презентации, мы в библиотеке пригласим. У нас вышли 4 номера нашего научного обозрения Саяна Алтая. Мы дарим тоже вам в библиотеку. Ну и следующий номер научного обозрения Саяна Алтая, филология, будет посвящен Николаю Георгиевичу Доможакову. Мы здесь приглашаем, у вас выступали с музея, значит, в библиотеку приглашаем. Ну и хотелось бы обзорно, кто-то написал статью по выставке в память Николая Георгиевича Доможакова. Спасибо большое. Спасибо.